Привет всем. Пока правительство и Рада продолжают плющить тех несчастных фопов, уничтожая их бизнес, наводя на них проверки, уничтожая единую систему оплаты налогов и так далее и так далее, спрощенный податок уничтожая, что вы думаете? Вот этот вот паразит, который это все делает, по фамилии Гетманцев он инициирует в Раде снижение налогов для игрального бизнеса с 30 до 10 процентов. Как вам это нравится? Значит, с одной стороны, он уничтожает самое массовое движение предпринимателей в Украине. То есть он уничтожает единоналожников, которых, если я так не ошибаюсь, миллион восемьсот тысяч. А для... Крупного бизнеса. Почему? Потому что э, игральный бизнес сейчас стал крупным бизнесом. Там огромное капиталовложение нужно. Это очень дорогая вещь. Она будет в 4 5 гостиницах. Сами понимаете, кто это может себе позволить. Это, это миллионы долларов. Короче говоря, это крупный бизнес. Я имею в виду по деньгам, если не по количеству персонала. То по деньгам это точно крупный бизнес. В котором, говорят, кстати, замазан сам Гетманцев. Вот откуда вся вот эта прыть по уменьшению налогов на э, игральный бизнес. Как вам это нравится? С 30% до 10%. При этом мелкий бизнес, там где предприниматели, там где единый налог, которые живут от э, получки. Ну, где-то от получки до получки, но они живут действительно с колес. Из месяца в месяц там пересчитываете копейки, что они зарабатывают. Вот это надо с точки зрения Хитманцева, Третьяковой и губкомпании, компании и же с ними, этих надо уничтожить. А что вы думаете по этому поводу?